जय श्री श्री गुरु गुरांग गंधर्व गिरिधारी राधा ललित माधव जी की जय राधा रमन बिहारी रद विनोद बिहारी रद नंद बिहारी जी की जय बकवे स्वयं निकलचन श्री गोविंद गोपीनाथ मदन महान जी की जय राधा दामोदर रद श्याम सुंदर रद गोकुल नंद राधा रमन जी की जय कृष्ण बलराम महाराज की जय तिल पृष्ठ ओम विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्तिवेदांत नारायण गोस्वामी महाराज की जय ओम विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्तिवेदांत मधुसूदन गोस्वामी महाराज की जय अनंतिल पृष्ठ ओम विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज की जय अनंतिल पृष्ठ ओम विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति जीवन जनार्दन गोस्वामी महाराज की जय अनंतिल पृष्ठ ओम विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की जय पृष्ठ विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद गौरगोविंद महाराज की जय पृष्ठ ओम विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति वेदांत वामन गोस्वामी महाराज की जय पृष्ठ विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति वेदांत त्रिविक्रम गोस्वामी महाराज की जय निखिल पृष्ठ ओम विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति वैभवपुरी गोस्वामी महाराज की जय पृष्ठ विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति कमल गोविंद गोस्वामी महाराज की जय निखिल पृष्ठ ओम विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति प्रमोदपुरी गोस्वामी महाराज की जय निखिल पृष्ठ ओम विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति राक्षक सिद्धर गोस्वामी महाराज की जय पृष्ठ विष्णुपाद अस्तुत्र सत श्रीमद भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर शिल प्रभुपाद की जय शिल गुरु किशोर दास जी महाराज की जय सच्चिदानंद शिल भक्ति विनोद ठाकुर की जय वैष्णव सर्वभम शिल जगन्नाथ दास जी महाराज की जय श्री गौरी वेदांत आचार्य शिल बलदेव विभूषण प्रभु की जय शिल विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद की जय शिल नरोत्तम श्रीनिवास श्यामानंद प्रभुत्राय की जय शिल कृष्णदास कविराज गोस्वामी प्रभु की जय श्री रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्री जीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ शिल गोस्वामी प्रभु की जय सौरभ दामोदर राय रमानंद जी श्री गौर परिषद वृंद की जय श्री वक्रेश्वर प्रभु श्री वक्रेश्वर पंडित प्रभु शुभतिरोबाफ्तिति महोत्सव की जय प्रेम सिखो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु चानंद श्री अद्वैत गदाधर शिव सदी श्री गौर भक्त वृंद की जय नवदीप मंडल की जय व्रज मंडल की जय क्षेत्र मंडल की जय त्रिभुवन मंडल श्री हरिनाम संकीर्तन की जय चर संप्रदाय चर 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 धाम की जय रसेश्वरी क्रियेश्वरी वृंदावनेश्वरी श्रीमती राधा ठकुरानी की जय कुलदेवी योगमय पूर्णमासी देवी की जय गोपेश्वर महादेव की जय श्रीनंद बाबा यशोदा माता की जय वृषभानु बाबा कीर्ति देवी की जय ललित विशाखा दिशाखी वृंद की जय रूप मंजरी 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 वृंद की जय श्री जय वधर्म की जय अनंतपुति वैष्णव वृंद की जय समाक्त गौर भक्त वृंद की जय निताय गौर प्रेमानंदे अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमो गुरवे गुरुचंद्राय राधिकाय तदालये कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः पंचकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्यैव च पतितानं पवनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः आनंदलीलमय विग्रहामभिदिव्य विसुंदराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचंद्राय नमो नमस्ते नित्यानंद नमस्तुभ्यं प्रेमानंद प्रदायिने कलोकल्मषनशाय जन्मपतये नमः जनलंबितभुजौ कनकवदातु संकीर्तनायकपितरौ कमलायताक्षु विश्वंभरौ द्विजवरौ जगद्धर्मपालौ वंदे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ कनकजलदगत्रौ नीलशोनाब्जनेत्रौ मृगमदवरबालौ मालतीकुण्डमालौ तरलतरुणवेशौ नीलपीताम्बरेषु स्मरणिभृतनिकुञ्जे राधिका कृष्णचन्द्रो स्मरणिभृतनिकुञ्जे राधिका कृष्णचन्द्रो तवैवास्मि तवैवास्मि न जीवमि त्वया विना इति विज्ञाय राधे त्वं नयमं चरणान्तिके नमो भक्तिविनोदाय सच्चिदानन्दनामिने गौरशक्ति स्वरूपाय रूपनुगावराय ते श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे Прежде всего, мои бесчисленные дандаваты пранамы, владыстым стопам Шила Гурудева, Нитилила Правишта, Ом Вишнупад, Асту Трасата Шишимад, Бхактивиданта Нараяна Госвами Махараджа,
все Рупануга Гаудия Гурварги, в особенности лотосным стопам Шри Сатчидананды, Шрила Бхактивинода Такура, автора Шри Джайва Дхармы. Также моим дорогим Шикша Гуру, дорогим преданным и гостям в Красноярске в прямом эфире, тем, кто смотрит нас в записи. Да, пожалуйста, возьмите сейчас листки с... Дай мне один. Пхава Шрути, плоды слушания Джайва Дхармы. Сегодня мы слушаем главу 14, Шакти Татва. Очень важная глава, принцип Шакти, принцип энергии. Пхава Шрути, плоды слушания Джайва Дхарма Патисей, Шуда Бхакти Хой, Джайва Дхарма Напарили, Кабу Бхакти Най. Рупануга Абиман Пати Дрида Хой, Джайва Дхарма Вимуке, Дхарма Хинакой. Явата Дживана Джей, Пады Джайва Дхарма, Бхакти мана сей джане вритха гьяна карма. Кришне рамала сева лаби се анар. Сава сукхе магна раха сада Кришна пар. 3-4. Тот, кто читает Джайва Дхарму с верой и рассудительностью, несомненно обретет шуда бхакти. Но отказавшемуся от ее чтения, бхакти никогда не достичь. Громче говорим. Джайва Дхарма с верой, несомненно, поможет преданному еще глубже осознать себя Рупанугой, последователем Шри Рупа Госвами. Тот же, кто не желает читать Джайва Дхарму, безусловно, лишен всякой веры. Тот, кто с верой читает Джайва Дхарму в течение всей жизни, будет наделен бхакти и, несомненно, поймет всю тщетность кармы и гьяны. Более того, он, несомненно, обретет чистое, беспримесное, трансцендентное любовное служение Кришне и, полностью погруженный в блаженство трансцендентного служения, будет глубоко предан Кришне. Шри Джайва Дхарма Ки Джай. Итак, вчера мы слушали очень-очень важную главу, главу 13, которая включала в себя начало и Даша Мула Татвы, Даша Мула или Десяти Корней трансцендентного учения Шри Чайтани Махапрабху. Очень-очень важная часть. Если мы усвоили 13 главу, то дальше все будет очень просто. Поэтому мы очень просим вас читать Джайва Дхарму параллельно с нашими лекциями в течение дня, в своих телефонах, в транспорте, где вы еще находитесь. Пожалуйста, читайте вслед за услышанным. Это очень важно. Итак, Шри Враджанат Панчанана, великий логик, пришел к лотосным стопам одного из самых возвышенных бабаджи Навадвипа, Шри Рагхунатха Даса Бабаджи, и слушал из его уст повествование о десяти корнях, о Дашамуле, о смысле внутренней сущности учения Шри Чайтани Махапрабху. Сперва он прослушал мула, шлоку, то есть корневой стих, в котором содержатся все элементы Даши Мулы, то есть десяти корней учения Шри Чайтани Махапрабху. А затем он начал слушать первые две шлоки, то есть он прослушал первые две шлоки. Амная праха таттвам хари махапарамам сарвашактим расабдим таддимнам шимша дживам пракрита кавалитам таддвимуктам шабхават беда беда пракашам сакаламапи харе саданам шудда бхактим притим иттюпатим джанам гора чандра своям сам. Итак, из десяти корней первый является праманом, то есть доказательство прамана. Что такое прамана, кто скажет? Доказательство. Прамана является доказательством для девяти последующих корней, которые относятся к категории какой? Прамея, что означает доказуемое, то, что следует доказать. Амная праха, что значит амная? Можно сказать? Эконат пускай скажет. Хорошо. Помнишь? Это учение Ветта. Правильно, учение Ветта. Которое? Которое передается через Гуру Парампара. Через Гуру Парампара, и которое подтверждается другими пранамами, праманами. Какими? Самое главное из которых? Шабда. И Пратьякша тоже.
То есть давайте вспомним из восьми праман. Восьми праман эти являются наиболее важными. Шабда, что означает? Шабда? Да, звук, откровение, полученное в виде звука. Вначале было слово, и слово было у Бога, и слово был Бог. Вот это вот. То есть это пранава, ом. Вот это изначальное откровение, которое пронизывает все веды. Поэтому любая ведическая мантра, она начинается с этого слога. Это мула-мантра, то есть корневая мантра каждого ведического изречения. Каждая ведическая мантра начинается с ом. Или другие, мы знаем, в гаятри-мантрах мы встречаемся с другими. Вот, но они также, суть, варианты ом. Так вот, когда мы говорим о ведах, веды — это непогрешимое показательство, доказательство. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур, говоря вкратце об учении Шри Чайтани Махапрабху, произнес одну мантру, возможно, вы ее помните. И в ней говорится «Шримад Бхагаватам Праманам Амалам». Шримад Бхагаватам — это суть всех вед, и Шримад Бхагаватам — это непогрешимая прамана, то есть доказательство, непогрешимое. В ней нет ни единого пятнышка, ни единого изъяна. По-английски слово spotless. Spot значит пятнышко. То есть ни единого пятнышка нет в Шримад Бхагаватам, ни единой погрешности. Если мы возьмем плод, то в нем есть косточка, в нем есть кожица, в нем есть различные вещи, которые мы не едим, мы выбрасываем. Но в Шримад Бхагаватам только лишь мякоть, ничего больше, только лишь сладостная мякоть, которая просто сочится расой. В Шримад Бхагаватам содержится эта раса. Так вот, немножечко мы говорили о том, что он расовая сага, что он океан расы. Вот. Но все это доказывается в Шримад Бхагаватам. Причем через посредство слушания. Что нам нужно? Нам нужно только лишь слушать Шримад Бхагаватам из уст Бхакта Бхагавата. То есть преданного, который живет согласно Шримад Бхагаватам, который вобрал в себя суть расы, которая содержится в Шримад Бхагаватам, который сам является расика вайшнавом. То есть вайшнавом, который совершенно проникнут расой таким же образом, как Шримад Бхагаватам. Да. Мы слышим, читайте книги Шрилы Свами Махараджа Прабхупады, в них все есть. Конечно, в них все есть. Но в особенности нужно читать после того, как ты услышал их сокровенное значение, их сокровенную сущность из уст Бхакта Бхагавата. Вот тогда Шримад Бхагаватам звучит так, как оно должно звучать. То есть союз вот этих двух. Шабда и Амная. Амная мы получаем через Шабду. Мы получаем через слово. Через слово Махабхагавата Вишнава. А в его сердце живет что? Живет пратьякша, то есть непосредственное восприятие. Сегодня мы не пели, по-моему, вчера мы пели Ахивайшну вот такую. Кришна Сетомар, Кришна Дитепару, Томарашака Дьячи. Амито Кангал, Кришна, Кришна Боли, Дайтава Пачи Пачи, Дайтава Пачи Пачи. Я знаю, я верю в то, что в твоем сердце есть Кришна. Кришна твой, поэтому ты можешь его дать. Вот почему мы молимся Вайшнава Такуру. Он самый лучший друг всех живых существ, самый лучший. Ничего не может быть выше этого. Мы ждали очень-очень долго наше поколение, пока мы встретили такого Махабхагавата. Да. Кто-то ждал 10 лет, кто-то 20, ваш слуга ждал 10. Вот. Сейчас удачливое преданное приходит и сразу к стопам Шри Гуру, порой. Некоторые не могут, некоторым нужно очищаться, быть тут, быть там, ждать, молиться, готовиться. Вот. Некоторые могут прийти сразу. Но самое-самое главное — это слушать Бхагаватам из уст Махабхагаваты. Вот это. А вторая часть Джайва-дхарма, которую мы только что начали, описывает Абхидею, процесс преданного служения. Так вот, как вы помните, есть три основополагающих момента, основы, на которых стоит все учение Шри Чайтани Махапрабху. Самбанда, Абхидея и Праюжана. Самбанда означает связь, союз. По-английски слово bind означает связывать. Самбанда — вот это вот
корень, он общий в данном случае, который связывает дживу с Кришной и отвязывает дживу от майи. Так вот эта самбанда, она получается из уст Шри Гуру. Харикатха — это все для нас. Мы получаем Шримад Бхагаватам, и посредством слушания Шримад Бхагаватам из уст Махабхагаваты мы получаем связь, мы получаем самбанду. Затем, практикуя эту самбанду, мы занимаемся процессом абхидея. Абхидея означает бхакти, то есть сам процесс. 64 составляющих. Как нам прийти к Кришне? Что нам для этого нужно делать? Наверняка нам нужно слушать, воспевать и памятовать, правильно? Вот. Из этих трех самое важное что? Воспевание святого имени. Это главный процесс из 64 киртанам. Самое главное. Вот. Однако шраванам и смаранам идут параллельно. Вот. Я говорю немножко общие вещи, но чтобы вам было ясно, к чему все это, понимаете? Чтобы мы не писали этот список и не засыпали, и кругом не летали мухи. То есть этого не будет. Это живой семинар. Поэтому мы постигаем то, что живет в сердце Шри Чайтаньи Махапрабху. Это не какие-то мертвые догмы, никогда. Да, сейчас Кали-Юга, да, у людей короткая память, да, ведическая литература записана, но ведическая литература записана за тем, чтобы ввести нас в состояние экстаза. Нет иного пути и нет иного предназначения у ведической литературы. Чтобы мы, слушав Шримад Бхагаватам из уст Бхагавата Вайшнава, Махабхагавата Вайшнава, ощутили расу, ощутили трансцендентный экстаз. Вот что содержится в ведах. Вот что побудил Нарада Муни писать Вьясадева и то, что он писал. Записываю. Войдя в экстаз, бхакти-йогена манаси, самьятвиних тимуле, апащем пурушам пурнам, он познал полностью пурушу, то есть Раду и Кришну в этом экстазе бхакти. Вот что это такое. Итак, первый стих и второй стих, собственно, основной части Даша Мулы также услышал в Раджанат. Вчера мы это слушали. И он постиг для себя, что Амная или ведические писания — суть доказательства, самое главное доказательство, что Кришна — это верховная личность Бога. Также он постиг, что Кришна — это океан расы, расо вайсаха. Так вот, это все произвело очень-очень глубокое впечатление на Раджанатха. Он отправился домой, переночевал там, и он размышлял, насколько же потрясающее несравненное учение Шри Чайтаньи Махапрабху. Когда я слышу о нем, буквально волны нектара меня охватывают, и чем больше я слышу, тем больше ощущаю экстаза. То есть никто не засыпает, мухи не летают, полный экстаз, который все расширяется и расширяется. Полное океан расы, который углубляется и углубляется. Это все происходит из саду санги, из общения с потрясающими возвышенными вайшнавами. Так вот, и он был логиком, и он был потрясен просто глубокой логикой подхода Бабаджи Махараджа. Он был глубочайшим расика вайшнавом, в то же время Ваджранаб узнал в нем потрясающую логику. Он пока смотрел на мир вот с этой стороны, со стороны гьяны в основном. И он увидел, насколько Бабаджи последователен в своем изложении, насколько он непредвзят, насколько он, естественен. Вот это всегда очень подкупает. Естественные вещи всегда очень-очень подкупают, потому что они входят в самое сердце. Да? Мы можем что-то не понимать умом, но сердце уже говорит «да, да, конечно, да». В таком состоянии был Враджанат. И он все больше и больше становился преданным, буквально на глазах. С этими мыслями он вновь пришел к Кутиру Шри Рагхунатха Даса Бабаджи Махараджи. Вновь он склонился сперва перед Кутиром, затем перед самим Бабаджи. И Бабаджи Махарадж вновь с любовью обнял его и вновь усадил перед собой. Враджанат сказал с великим энтузиазмом: «О, Прабу, вчера ты рассказал третью шлоку Даши Мулы, но я сгораю от желания услышать дальше.
А, то есть ты сказал, что ты скажешь третью шлоку, и он рассказал третью, сейчас он произносит третью шлоку. В этой шлоке содержится шакти-татва. Вот. В третьей и четвертых шлоках, в четвертой шлоках содержится шакти-татва, и сейчас мы услышим третью. Паракхая шактир апритакаписа све махимани стито дживакьям свам ачидадби хитам твад трипадикам сватантре ча шактим сакала вишае прерана паро викарадья шунья парамапурушо ям виджаяти. Несмотря на то, что Шри Бхагаван и не отличен от своих несравненных непостижимых трансцендентных энергий, своей непостижимой трансцендентной энергии Парашакти, у него есть независимая природа и желание. Его Парашакти состоит из трех аспектов, пожалуйста, запишите их. Значит, Парашакти, вы можете наверху написать этот термин в квадратике. От Парашакти отходят три составляющие. Парашакти даси не даст соврать. Три составляющие. Чит-шакти, духовная энергия, вот она здесь царствует в духовном мире. Чит-шакти. Джива-шакти, это живое существо. Иначе говоря, оно представляет собой промежуточную, пограничную энергию. И, наконец, майя-шакти, то есть это материальная энергия, которую мы все прекрасно знаем, которая нам давно-давно знакома. И она охватывает все материальное проявление, покрывая его, вводя нас в заблуждение. Внешняя энергия. Так вот, это три проявления пара-шакти. Пара означает верховное, высшее. И Верховный Господь всегда побуждает эти энергии совершать свои функции. Тот пара-таттва, та Верховная Истина, несмотря на то, что Он совершает множество деяний, Он остается неизменным, вечно расположенным в своей полностью трансцендентной сварупе, исполненной высшей славы. Вот. То есть уже здесь уже обозначен вот этот вот очень важный постулат. С одной стороны, Верховный Господь совершает множество деяний, мы видим духовное проявление, материальное творение, огромное количество разных действий. Но в то же время Он ничего не делает. Он ничего не делает. Все делает Его энергия. Это очень-очень важный принцип, к которому мы вернемся чуть позже. Раджанат задает вопрос. Брахманы утверждают, что Брахман — это форма пара-таттвы, Верховная Истина, которая не обладает шакти. И они говорят, что шакти проявляется лишь у Ишвары. Я хотел бы узнать, что веды говорят об этом. То есть вот это пара-таттва, то есть Верховная Личность Бога. Имперсоналисты считают, что это Брахман. Имперсоналисты говорят, что у Брахмана, то есть без личного аспекта Верховного Господа, нет шакти, нет энергии. Что, в принципе, справедливо, поскольку он сам есть эманация шакти. Впрочем, об этом мы посмотрим чуть-чуть дальше. Но есть еще одна вещь, которую Бабаджи подчеркнет здесь. Я хочу сразу обозначить, чтобы потом мы обратили внимание. Это то, что Брахман, то есть любое проявление Бхагавана присутствует вместе с шакти. Любое проявление Бхагавана. Когда Вьясадев постиг веды в Шримад-Бхагаватам, в глубокой медитации, в трансе, апащем пурушам пурнам. Пурушам пурнам, то есть он познал Верховного Господа во всей полноте пурнам. И Гурудев наш говорит, а как бы он его познал, если бы рядом с ним не было Шримати Радики?
То есть Бхагаван без шакти просто не имеет смысла, и он нирвишеша брахман, то есть брахман без качеств. Так наш Гурудев обозначил. Но в принципе брахман — это лишь эманация. Впрочем, все по порядку. Бабаджи цитирует стих. Шакти Парататтвы проявляется во всех формах Парататтвы, то есть Верховной Истины, Верховного Господа. Шакти проявляет постулат. Шакти проявляется во всех проявлениях Верховного Господа. И вот эта фундаментальная цитата из Шветашватара Упанишат. Я хочу сказать здесь, цитата исключительно из Веты Упанишат. Ну и как во всем этом повествовании, потому что Враджанат — логик, и ему прежде всего необходимая цитата из Шрути, то есть Вед и Упанишат, изначальных ведических писаний. Потому что это главное брахмана. Так вот этот знаменитый стих: «Натасья карьям каранам ча видьяте, натат самаш ча видикаш ча дрищяте, парасья шактир видай вашруяте, свадбавики гьянам бала крияча». Здесь говорится о том, что Верховный Господь на самом деле ничего не делает. Все делает его шакти. В этом стихе, в этих двух стихах из Шветашватара Упанишат. Парасья шактир вивидай вашруяте. Огромное количество шакти, огромное количество энергии принадлежит ему и исходит из него. Повинуясь ему желанию, его желанию, они делают все, что он пожелает. Так все происходит. Поэтому сам он остается неизменным и, по большому счету, бездеятельным, вот, хотя он проявляет огромное количество деяний благодаря действию своих шакти. Итак, свабавика, то есть естественным образом, бала, гьяна, бала, крияча. Таким образом он проявляет вот эти вот три шакти, которые здесь указаны. И гьяна-шакти, то есть знание, бала-шакти, его могущество, и крия-шакти, то есть его деятельная энергия, иначе они известны как сат, чит и ананда, или, соответственно, сандини, самвит и хладини. Сейчас мы все это рассмотрим, я покажу вам таблицу. Пусть вас не смущает обилие терминов. Все тут на самом деле весьма просто. Вот у меня таблица. Сейчас. Вот. О. Кришна Сарва Шактиман. Кришне принадлежат все энергии. Его изначальная шакти или парашакти, высшая энергия, ее называют также ачинтья шакти, то есть непостижимая энергия. Она проявляется в принципе в двух ипостасях, как мурта, обладающий образом, и амурта, не обладающий образом. Как не обладающий образом энергия — это просто шакти. А мурта, то есть та, которая обладает образом, как ее зовут? Радха. Шримати Радха Такурани. Шримати Радхика. Радха Рани. Вот это ее высшее проявление. Возможно, завтра мы споем другую песню. Сегодня мы спели Радхика Чарана Рену, величие и поклонение лотосным стопам Шримати Радхики. А завтра мы споем Радха Баджана Махима. Напомните мне. Рада Баджана Маради и Баджане Джади. В этой песне говорится «Ума Рама Сати Шати Чандра Рукмини Рада Эватара Саабдамная Моли». То есть вы знаете, по этой таблице все эманации, вот, красным цветом обозначены, женские ипостаси, это все воплощение пара шакти, то есть внутренней энергии Шримати Радики. Ума Рама Сати Шати Чандра Рукмини, все воплощения. Вот дальше она разделяется на три. Антаранга, Бахиранга и Татаста. Вот. Но это одно из названий. То есть одна категория.
Антаранга — внутренняя энергия, мы об этом слышали в начале. Бахиранга — внешняя, антаранга — внутренняя. Бахиранга — внешняя — татаста, пограничная. Тата означает берег. Живое существо расположено на стыке воды и суши, фигурально выражаясь, то есть духовной и материальной энергии. Мы всегда между ними, посредине. Так вот, антаранга, у нее есть три проявления, то есть внутренние, которые здесь называются свабавики гьяна бала крияча, то есть, соответственно, сандхини, самвит и хладини. Сандхини — это энергия существования. В духовном мире все проявляется по воле Кришны, именно этой энергии. Ее покровительствующее божество — Баладев Прабху, Господь Баларам. Он служит Кришне во всех образах, как его туфли, как его зонтик, как его асана, как сама земля Вриндавана — это все Баладев. Это несложно понять. Вот. Затем самвит — это энергия знания, покровительствующее божество, которое Кришна, Верховный Господь. Так, вот здесь вот покажем нашим зрителям. Вот. И, наконец, хладини. Хладини Шакти — это сама Шримати Радика. Что происходит, когда джива приходит к сознанию Кришны? Тогда Господь Баларама разрыхляет своим плугом почву сердца дживы. То есть сердце дживы становится плодородным, плодородной почвой для того, чтобы Рада и Кришна пришли в сердце. Но когда сердце уже готово, тогда единенное проявление самвит и хладини, то есть хладини и самвит, Рада и Кришна, иначе говоря, входят в сердце в виде первого луча, исходящего из сердец вечных спутников Кришны в духовном мире, в соответствии с тем, той расположенностью, которая есть у дживы в сердце. Так сердце дживы тает, и экстатические проявления, такие как слезы, дрожь, волосы встают дыбом и так далее, проявляются в сердце. Вот, мы немножко затронули этот аспект садханы, что бывает, когда ты проходишь путь садханы, чтобы дать пример, как действуют эти энергии. Сандхини, самвит, хладини. Понятно это? Это с точки зрения шакти. С точки зрения Бхагавана мы говорим сад, чит, ананда. Вечное знание блаженства. Поэтому там, где у вас написано «сандхини», вы можете написать в скобочках «сад». Это другой аспект. С точки зрения Кришны это. Затем «чит» — это знание. Напишите там, где «самвит». Это с точки зрения энергии «самвит», с точки зрения Кришны — это «чит». Вот. И «хладини», она же «ананда». Тоже известно. Это разные наименования. Окей, все написали? Можем уже стереть с доски. Окей, все хорошо? Пока откладываем. Вот, что касается чит-шакти, то говорится все это Шватара Упанишад. Это обилие цитат, у меня просто не хватит времени произносить весь санскрит. Но, пожалуй, начнем. Татьяна йога нугата апашьям деватма шактим свагунай нигудхам я каранани никилани тани калатма юкта тяти тиштатьека. Риши, осознавшие татву, мудрецы, осознавшие верховную истину, высшую истину, погруженные в самадхи,
и познавшие Парабрахман, Верховного Господа. И осознали эти трансцендентные, сокровенные истины. И осознали, что он обладает огромным количеством сокровенных, трансцендентных энергий. Они осознали Бхагавана, который также является причиной всех причин, причиной дживы, причиной пракрити, причиной калы, то есть времени, причиной кармы. Это очень важный момент. Значит, это чит шакти или высшая энергия Господа. Верховный Господь — причина всех причин, и Он также причина четырех важнейших принципов, которые здесь описаны. Какие? Вернемся к цитате. Джива, пракрити, кала и карма. Джива, живое существо. Значит, это четыре принципа. Верховный Господь — первая причина этих четырех. Если мы возьмем ведическую литературу, в ней описывается пять принципов, включая самого Ишвару, то есть Верховного Господа. В предисловии к Бхагавад-гите Шрила Свами Махарадж Прабхупад пишет, что в Бхагавад-гите, как и во всех ведах, исследуются пять принципов. Ишвара первый. От Ишвары отходят вот эти вот четыре. Вы можете четыре стрелки построить. Вниз поставить. От Ишвары отходят вот эти четыре принципа, которые исходят из него. Джива. Пракрити — материальная энергия. Кала — время. И карма — деятельность. Закон причинно-следствия. То есть в материальном мире дживы поклоняются Кришне. Дживы получают по карме, по заслугам. Когда дживы полностью предаются Кришне, карма перестает влиять на них. Согласно карме, кала — время, и пракрити — материальная энергия, соединяясь, приводят к результатам. Человек идет, и вдруг выиграл в лотерее миллион. Или идет, и ему камень на голову. Ну, то есть карма называется. По-простому объясняю. Вот. Но все исходит от Ишвары. В материальном мире правит карма, которая тоже исходит от Ишвары. И в кармическом смысле вы с этим ничего не поделаете. Только лишь с помощью трансцендентного процесса бхакти можно что-то поделать с этим. Так вот, это чит, это внутренняя энергия. Вот теперь, что касается майя шакти, джива шакти. Так. Аджам экам лохита шука кришнам бадва праджа сриджаманам сварупа аджохи ко джушамано нишете джахатти нам букта богам аджонья. Есть два вида джив. Дживы первого типа — это агьяни, то есть они невежественные. Они поклоняются пракрити, то есть материальной энергии Бхагавана. Материалисты поклоняются дурге. Вы вспомните, дурга — это проявление сварупа шакти в материальном мире. Деви, кали, они поклоняются ей. Они агьяни, они невежественные. А вторые — это гьяни. Гьяни, то есть те, кто мудрецы. Они преодолели невежество и полностью отреклись от этой пракрити. Вот это два вида джив. Они описываются в Упанишадах. Фундаментальная цитата, очень полезно, слушайте, понимаю, немножечко у вас вода, то есть это мозговое вещество нагревается, вот. Ну, неважно. Все равно потом будет хорошо. Вот. Бхагавад-гите Кришна говорит в 18 главе, то, что сперва кажется ядом, это нектар, на самом деле. Это все необходимые пилюли, чтобы выздороветь от болезни материализма. И, наконец, майя шакти. Материальная энергия описывается в еще одном стихе той же. Это все из Швета Шватара Упанишад. Так, джива
шакти, а здесь у нас майя шакти. Чандам сиягья критаво вратану бхутам бхавьям ячча веда ваданти асман майи спришати вишваметат тасмим чаньо майя ясан нирудхам. Параматма, который является владыкой майя пракрити, то есть вводящий в заблуждение материальной энергии. То есть смотрите, материальная энергия весь мир, да? Во власти материальной энергии. Но у нас есть спасение. Почему? Потому что параматма, Верховный Господь, присутствует в каждом сердце и в каждом атоме. Вот почему здесь все, собственно, живо. Плюс дживы, они тоже плодотворяющим фактором были материального мира. Дживы здесь присутствуют, и параматма присутствует рядом. Вот и все, что тут есть. Вот. Поэтому нам легко жить в материальном мире, и если мы обращаемся к параматме, и тогда материальная энергия не такая сильная, не такая могущественная. Вот. Поэтому параматма, Верховный Господь, на самом деле, Он создал все учения ведических вед, особые яги, которые совершаются при помощи ги, разные виды врат, то есть великих обетов, жертвоприношений и так далее. Кришна об этом тоже говорит в Бхагавад-гите. Он говорит, что испокон веков Верховный Господь дает людям эти возможности. Он говорит: «Я вам даю принадлежности для яги, совершайте жертвоприношения». Вот в Сати-югу и в последующей юге, что это были ги, это были дрова, это был огонь, это были зерновые, которые бросались в огонь. Вот сейчас же это что? Мриданги, караталы и наш голос. Вот все, что есть. И ладони хлопайте. Это санкиртана яги. Вот, поэтому все это описывается в ведах. Поэтому Ишвара, или владыка Майи, создал все это и дал путь дживам, которые порабощены Майей. Мы будем слышать в 16 главе, 16 глава очень драматичная. На выходных мы будем ее слушать. Там говорится о положении дживы здесь. Вот. На самом деле Господь дал дживе очень большую милость, несмотря на то, что Он поместил ее здесь, потому что она сама хотела наслаждаться. Он ей дал прекрасный способ исправиться. Вот так же, как в тюрьме, есть разные курсы, есть разные назидания, приходят туда священники, разные книги. В итоге преступники начинают исправляться потихоньку, лучшие из них. Вот, поэтому мы такие же. Мы получим очень хорошую амнистию очень скоро от Верховного Судьи. Вот. Итак, эта ведическая мантра «Парасья Шакти Видави Шрути» — это очень фундаментальная мантра, в которой говорится, что энергии все делают на самом деле. «Парасья Шакти Видави Шрути» указывает также на их многообразие. Личностное проявление этой параматмы называется «Бхагаваном». И нирвишеша называется брахмой, то есть безличным проявлением. Ну вот мы видим. Параматма, то есть Бхагаван, параматма и брахман. Бхагаван, брахман, параматма. Понятно это, да? Вот. И поэтому то, что называется брахмой, здесь все Бабаджи Махарадж объясняет в Раджанатху, то, что называется брахманом, это просто проявление Бхагавана. Не что иное, как проявление Бхагавана. Да, это безличный аспект, да, он тоже есть у Господа, но это не все и вся, это лишь, по сути, энергия пара брахма, то есть Бхагавана. И в некоторых местах Веды, Упанишат, пара шакти или сварупа шакти называется, в некоторых других местах называется чит-шакти, иногда называется антаранга-шакти. На самом деле брахман без шакти не составляет васту, то есть не составляет субстанции, обладающей подлинным существованием. Васту — это термин, который был в первой главе. Вот, поэтому Бхагаван проявляется вместе с шакти, и не может быть Бхагавана без шакти, так же, как мы сегодня слышали в песне Радхика Чаранарена, мы не просто так ее спели. Там пелось о том, что так же, как солнце не существует без солнечного света, так же
Бхагаван никогда не существует без своей внутренней энергии. Так же как тепло — это неотделимое качество огня, Хари Кришна. Так же как тепло — это неотделимое качество огня, таким же образом солнце всегда излучает лучи, и солнце не может существовать без солнечного света. Это просто абсурдно заявлять, что солнце может существовать без лучей, или абсурдно заявлять, что огонь может существовать без тепла. Также Бхагаван, Парабрахман, без Шакти не может существовать. Вот, однако майявади утверждают. Майявади, сторонники теории иллюзий, утверждают, что Брахман является нирвишеша, без кого можете записать эти важные постулаты. Значит, имперсоналисты говорят, что Брахман является нирвишеша, ниракара, нирашакта записываем. Нирвишеша означает, он не имеет качеств. Ниракара означает, кара значит делать, то есть не имеет деятельности. Нирашакта, он не обладает энергиями. Вот. В чем, в принципе, есть частичная правда. То есть, если взять Брахман как таковой, нирвишеша, ниракара, нирашакта. Ниракара означает, он так, нирвишеша, он не обладает качествами. Ниракара, он не обладает деятельностью. Нирашакта не обладает энергией. Что представляет собой частичную истину? Но эту частичную истину имперсоналисты возводят в абсолют. Неправомерно совершенно. То есть у частичного проявления никогда нет чрезвычайных полномочий. Правильно? Вот. Поэтому Брахман — это лишь проявление Бхагавана. И как таковое, да, то есть у него нет качеств, это правда. У него нет деятельности, это тоже правда. И он сам как бы эманация Шакти, это тоже правда. У него у самого как бы нет Шакти. Вот. Но не нужно забывать, что Брахман означает пара-брахман. То есть вайшнавы говорят пара-брахман, то есть верховный брахман. А верховный брахман — это Кришна. Поэтому когда мы смотрим в первом афоризме Веданта Сутры «Атато брахма джигьяса», так пришла пора вопрошать о Верховном Брахмане, что представляет собой важнейшее занятие любого человека, вопрошать о Верховном Брахмане. Так вот, пора Брахман или Верховный Брахман — это Кришна, Верховный Господь, Бхагаван. Вот это важно понять. Который, вот к которому относятся эти утверждения вед, что пора си шакти рвивидаю шрати, что у него огромное количество проявлений. Это очень-очень важно нам знать, вот эти главы, потому что 90% того, что идет из Индии, это имперсонализм сегодня. И все эти люди, которые говорят, я брахман, я все, вот сюда приходят люди, понимаете, они вот сидят вот так всю лекцию, и они уже там, понимаете. Вот, как правило, они все не образованы, что касается веданты, но есть настоящие имперсоналисты, которые образованы. По Веданте, выводы Шанкарачарьи, где говорится, что Брахман — это все, и Брахман — все, и Брахман, и все из Брахмана, и так далее, и так далее, и так далее. Так вот эти положения здесь опровергаются. Наш Парам Гурудев, Шрила Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махарадж, потратил жизнь на то, чтобы опровергать эти ложные теории. Поэтому его знаменитая книга, которая создана из многих статей, которые публиковались, которая называется, в новом издании называется «За пределами Нирваны», Beyond Nirvana. Она вообще называлась «История жизни майявады» или «Торжество вайшнавизма», «Вайшнава Виджай», она называлась так. Вот он говорит, веды — это не что иное, как чистый теизм. Чистый теизм. И вот этот стих «Параси Шактир Вивидай Вишройта», который мы сейчас рассматриваем, это как раз одно из доказательств того, что у Верховного Господа огромное количество энергии — это чистый теизм. Чистый теизм. В любой религии это тоже есть. Дух Святой, да, Отец, Сын, Дух Святой, это все то же самое, это энергия, то есть, ну, какие-то отголоски этого есть. Но факт тот, что имперсоналисты, они говорят, нет, нет и нет. Нирвишеша, ниракара и нирашакта. А это скрытый буддизм, да. Шанкарачарья, он опроверг буддизм, конечно, но он сказал, это не пустота, это брахман на самом деле. И он ввел авторитет в это. Так все было закручено красиво. Чтобы люди кали-юги, помните в первой главе Джайва Дармы, что Бабаджи говорит, прям даст Бабаджи? Он говорит, не
добросовестные люди, они превратили Брахмаваду в Майаваду. Вначале это была Брахмавада. То есть не отрицалось личностные качества Верховного Господа. Вот. Но затем недобросовестные последователи Шанкарачарьи, они практически ввели вот этот буддизм, понимаете, скрытый буддизм. То есть если буддисты говорят «ничто, пустота», то они говорят «брахман». А брахман – нирвишеш, ниракар, нирашат. Наш Парам Гурудев Шрила Бхактипраджна Кешава Госвами Махарадж цитирует буддийскую Праджна Парамита Хридая Сутру, где поется, что у него что пустота есть форма, форма есть пустота. Я знаю, я сам пел это. Я знаю это. Понимаете? И тут ни ушей, ни глаз, ни носа, ни ума, ни мысли, ни да все не поют. Вот. А шанкариты говорят брахман. Это не пустота, это брахман. Но брахман нирвишеш, нирашакта, нирака. Шри Чайтанья Махапрабху опроверг доктрины величайшего майявади своего времени Шри Сарвабхаума Бхаттачарьи, который стал великим его последователем. Сарвабхаума Бхаттачарьи был старшим, и он также был земляком Шри Чайтанья Махапрабху. Он тоже был из Навадвипа. Вот. И поэтому он пожалел, ой, молодой саньяси, 24 года, он тут ходит по улицам, поет Хари Кришна, Хари Рама. Вот. Это не та программа, он сказал. Нужно изучать веданту. Садись, я буду тебе говорить веданту. Шри Чайтанья Махапрабху сел и с лицом без выражения не показывал даже, слушал он это или нет. Несколько дней, 7 дней. На седьмой день Сарвабхаума Бхаттачарья спросил, о, скажи, а ты вообще что-то понимаешь? Ты не говоришь ни да, ни нет, ни ничего. Не говоришь. Может быть, ты просто не понимаешь, о чем идет речь, Махапрабху сказал. Философия веданты сияет подобно солнцу. Она совершенно ясна и не может быть ничего непонятного. Но твои комментарии подобно тучам затмевают яркое сияние солнца. А, так у тебя есть свое объяснение веданты? Ну-ка, пожалуйста, поделись со мной этим объяснением. И в итоге, через буквально несколько даже часов, Сарвабхаума Бхаттачарья стал вайшнавом. Вот, и стал величайшим последователем. Он написал Сарвабхаума Шатаку, он написал Шачитаная Аштаку, которую мы тоже будем, кстати, напомните мне опять в эти дни. Кто-то из вас, Ямунаджи, придет тогда, Шачитаная Аштаку мы можем спеть. Так или иначе, Шри Чайтанья Махапрабху он делал невозможное, он опровергал майаваду полностью. Он делал из закоренелых майавади чистых вайшнавов. Что в принципе невозможно. Он невозможное сделал возможным. Вот. Буддистов он делал вайшнавом, атеистов, кого угодно, но в особенности майавади. И в особенности Сарвабхаума. Просто. Вот. Итак. Савишеша Брахман описан в ведах тоже. Еще раз доказывает слова Парам Гурудева, что это чистый теизм. Чистый теизм. Послушайте, конечно, весь мир сейчас, он под давлением вот Шарира Кабаши, вот этих комментариев Шанкарачарьи, которые, ну как, это Господь Шива на спецзадание. Вы знаете, Шанкара кто такой? Это Господь Шива на спецзадание. То есть у него было спецзадание от Господа Кришны весь мир погрузить вот в манизм. Все одно, все хорошо. Просто, помните, Бабаджи сказал, чтобы они не могли подступиться к линии чистой бхакти. Если бы они подступились к линии чистой бхакти, все бы испортили просто. Все бы испортили. Вот, поэтому молоко хорошо для всех, кроме змей. Змеи не должны пить молоко, иначе молоко нужно вылить. Оно отравленное. Вот, поэтому молоко мы храним для людей с хорошими намерениями. Вот, поэтому вайшнавы должны быть в линии вайшнавской линии. Шанкариты, окей, у них свое. Но сейчас весь мир вот в этой майаваде. Поэтому мы должны четко понимать то, что веды — это чистый теизм, ничего больше. Так вот, еще одно прекрасное извлечение из веда, еще одна цитата. Несмотря на то, что у него один цвет, он иногда принимает многие цвета или бхавы с помощью деятельности своих шакти. Много цветов, это означает огромное многообразие энергии. Огромное многообразие энергии. Вот, конечно, он шьям. Это его изначальный цвет. Но он предстает
при помощи своих энергий, которые выполняют его трансцендентное желание. Во многом многообразие образов и являет огромное разнообразие лил. Вчера мы слышали о его качествах, в различных обителях проявляются различные качества. Еще одна цитата. «Тот, кто является Ишварой всего мира, повелителем всего мира, это изначальный неделимый Господь. Адвая гьяна парататва». Адвая гьяна, есть такой термин. Адвая гьяна парататва. Адвая черточка гьяна черточка парататва. Где Виктор сегодня? Наш главный слушатель. Вот. То есть он неделимый. По-английски есть такой термин one without a second. То есть единый и неповторимый. Другого такого нет. По-русски как-то мы не говорим. Там one without a second. То есть единый, как сказать, единственный. Единственный. И он верховный повелитель Майи, которая, подобно сети, окутывает всех джив этого мира. Вот. Он управляет всем миром при помощи своей шакти. Поэтому мы видим, согласно этим утверждениям вед, что пара шакти никогда не отсутствует у Бхагавана. Всегда она присутствует. Еще одна цитата. Шветашватара Упанишат. Очень много цитат. Это Параматма, всеведущая. И она творец всего мира. Он творец. Он Параматма, творец всего мира. Он Атмайони, то есть он нерожденный. Он повелитель Калы, времени. Он сознает все. Он Ишвара Прадханы, то есть невыраженного состояния Майи, материальных элементов. Вот. И также он Ишвара всех джив, которые кшетра-гья. Помните 13 главу Бхагавад-гиты? Там наука кшетра-гья, то есть кшетра значит поле. Джива знает поле, но несовершенно. Наше поле — это тело. Джива знает тело до какой-то степени. Я знаю, что у меня такие-то глаза, такие-то уши и такой-то нос. Вот, у меня белый цвет тела, но как растут мои волосы, как растут мои ногти? Какие у меня процессы в кишечнике происходят? Не имею ни малейшего представления. Поэтому я кшетра-гья, но несовершенный. А Кришна знает все тела в совершенстве. Кришна знает всех. Он знает, более того, все души в совершенстве. Вот. Поэтому кшетра-гья всех джив — это Кришна. Он их повелитель. И все. Эта мантра опять-таки указывает на три вида шакти. Прадхана указывает на майя шакти, кшетра-гья указывает на джива шакти, чит-шакти указывает... слово кшетра-гья-пати указывает на чит-шакти. Просто. Ну, то есть, если немножко сложно, тут нужно смотреть, тут, если бы у нас был большой семинар, и мы бы все четко исследовали, мы бы каждое слово бы там исследовали, ну, это уже, как сказать, это уже уровень аспирантуры когда-нибудь в будущем, может быть, вот, но... А майявади говорят, смотря на этот стих, совсем иначе, они говорят, что брахман — это просто состояние парататвы без шакти. Это даже парататва, просто лишенная шакти, они говорят. Вот. Но это просто вымысел, говорит Бабаджи Махарадж. На самом деле Бхагаван всегда обладает шакти. Шакти присутствует во всех его аспектах. Он вечно пребывает в своей сварупе. Он всегда пребывает как верховная личность и имеет свою независимую волю. Праджанат спрашивает, если Бхагаван всегда общается со своей шакти, взаимодействует со своей шакти, ведь он совершает действия при помощи шакти, тогда где же его независимая природа и желание? Это интересный вопрос. То есть он бы как бы действует при помощи шакти, да? Так все-таки, если он только при помощи шакти-то действовать может, какой же он независимый? Немножко такие, ох уж эти вопросы в Раджанатха, столько их.
во всех главах. Бабаджи говорит: «Шакти, Шакти Матая Рабеда». Нет различия между Шакти и Шактиманом, энергией и тому, того, кому она принадлежит. Нет различия между огнем и теплом, огнем и светом, солнцем и лучами. Нет различия. Вот это очень-очень важно. Это высшая гармония, это единство. Вот. Это высшая личность, которой принадлежит все шакти. И поэтому он не отличен от своих шакти. То, что Бхагаван действует, просто указывает на влияние шакти. То есть шакти каким-то образом ассистирует, помогает ему. Но он все равно остается шактиманом, который непоколебим, незыблем. Этот материальный мир — творение майя-шакти. И дживы — это творение дживы-шакти. А чит-джагат, духовный мир — это творение чит-шакти. То есть говорится, понимаете, как есть Бхагаван, есть три проявления шакти — чит, майя и джива. То есть когда Бхагаван полностью сконцентрирован на чит-шакти своей, тогда духовное творение проявляется. Когда он полностью сконцентрирован на джива-шакти, тогда все дживы проявляются. Когда он полностью сконцентрирован на майя-шакти, тогда все это проявление майи регулярно, согласно графику, то проявляется, то опять становится непроявлено. Враджанат спрашивает, как Бхагаван может оставаться нирвикара, то есть не бездеятельным, если он же действует согласно своему независимому желанию? Все эти тонкие моменты он, Враджанат, помогает нам прояснять. Так он действует или не действует? Как же это все-таки понять? Он ничего не делает. Его шакти делает. А если его шакти делает, значит он проявляет желание, значит он действует все-таки. Но действительно, если у тебя есть независимое желание, сва ичча майя, означает, ты претерпеваешь викару, то есть преобразование. Вот, ну как бы, если есть личность, да, у которой есть независимое желание, то все равно есть какое-то преобразование. Вот я хочу. Окей, значит, должно быть что-то произведено. Значит, какое-то преобразование есть. Бабаджи говорит, нирвикара означает, что он свободен от всех материальных преобразований. Майка викара. Вот что означает. То есть он нирвикара, это означает, что у него нет никаких материальных преобразований. Знаете как? Что опять-таки на корню подсекает вот эту вот ложную теорию майявади. Что джива — это тот же брахман, покрытый майей. Это как бы брахман, который покрыт иллюзией. Но как брахман может быть покрытым иллюзией? Это совершенно нелогично. Совершенно нелогично. И когда мы говорим о личности Господа, еще и еще раз веды дают нам понять совершенно недвусмысленно, что никаких викаров не может быть, имеется в виду майек викаров, не может быть. Вот. Понятно немножечко? Или нет? Частично. Ну хорошо, то есть вот почему нужно читать. Просто так послушать, окей, отметить важные моменты, но этого недостаточно. Но нужно потом читать и вникать самостоятельно. Поэтому мы просим вас в течение дня читать Джайва-дхарму. То есть вот сегодня мы разместили на диске в Mail.ru Джайва-дхарму весь текст. Поэтому берите оттуда, мы потом объясним, как достать. Вот, и читать самостоятельно. Поэтому майя — это тень сварупа шакти. Вот что такое майя — иллюзия. Сварупа шакти — там, где действует сварупа шакти, там царствует йога майя. Йога майя означает трансцендентная энергия Господа. Вот она. Мы ей поклоняемся каждое утро. Приходите в 5:30 на Мангаларати к нам на Речной, 19:07. И йога майя арати тоже проводится. Это означает, мы хотим, чтобы мы пришли во власть йога майя, потому что пока мы во власти маха майя, мы с опущенными руками. Тут ничего невозможно. Мы полностью под ее властью. Вот, поэтому
Что касается пара-таттвы, никаких воздействий майя-таттвы не может быть там. Никакое майя, никакое не может быть. Никакое воздействие майя не может быть там. Таково замечательное проявление трансцендентного разнообразия, которое присутствует в Адвайя-гьяне Бхагаване. Адвайя-гьяна. То есть он не... Он единственный и неповторимый. И он несравненный. То есть никто не сможет с ним сравниться, и никто не может уподобиться ему, никого не может быть такого, как он. Это называется Адвайя-гьяна Пара-таттва. Несмотря на то, что он создал материальный мир, и он испытывал желание. Через свою майя-шакти он создал этот материальный мир, все равно майя не может прикоснуться к потрясающим и разнообразным лилам Бхагавана. Вот это полностью опровергает абсурдную теорию падения дживы из духовного мира. Полностью опровергает. Но как майя может дотянуться до лилы Бхагавана? Но ведь вечные спутники Бхагавана — это ведь участники его лил, правильно? Но ведь они вечные. А если там царствует чит-шакти, то каким образом майя-шакти туда может дотянуться, пардон? Это полное непонимание шакти. Шакти-таттвы, да. Таттвы, в принципе, не полное непонимание. Утверждать такой абсурд. Понимаете? То есть, возьмем материальный пример. Допустим, писатель создал произведение, книгу. По книге создали фильм. А потом герой этого фильма начинает докучать писателю и начинает его грузить разными своими там. На него нападать начинают, понимаете, как. Ну, то есть невозможно. Это творение Бхагавана. Как оно может, понимаете, это уже отделенное, все. Уже в книге там есть предисловие, эпилог, уже там есть иллюстрации, уже там герои, уже там разные постановки по ней ставятся, там вариант, может, с вариациями и так далее, с продолжением. Вот. Есть автор. И тут герои не дают автору покоя вообще. Начинают на него нападать, докучать. Выходить с экрана, выходить из книги. Эй, ты давай к нам в книжку, вот сам посмотри, помучайся, как мы тут. Сам встань на наше место. Понимаете, такой же абсурд. Вот. Поэтому майя никогда не может прикоснуться к тому, что называется реальность духовного мира. Чит-джагат. Потому что это царство пара-таттвы, верховной истины. И точка. Материальное проявление — это штрих, это тень. И то, что в теневом мире проходит, это оно проходит. Поэтому теневой мир, тень никак не может воздействовать на сам предмет. Тень просто повторяет его контур. Ну, еще много примеров можно привести. В общем, майя не может прикоснуться к потрясающим лилам Бхагавана. Тот, кто болен желтухой, и видит все в желтом цвете. И поэтому те люди, глаза которых подернуты майей, да, они все видят тоже затуманенно. И они все видят со своей колокольни. Вот. Это очень смешно. Все по уровню сознания. Но в принципе уровень сознания материальных, то есть джив, который живет в материальном мире, это то, что мы тут живем, и все согласно вот нашему закону. Помните про яблоки и червей, которые на них живут? Они могут строить свои телескопы, могут строить свои микроскопы, что угодно. И все воспринимать с точки зрения своих теорий. Так вот, майя-шакти — это лишь тень чит-шакти, и поэтому то многообразие, которым заполнено материальное проявление, отражается здесь как различное проявление майи. Так. Здесь очень много говорится, очень подробно, очень красиво. Вот, ну, в целом мы смысл сказали. Раджанат задает следующий вопрос. Скажи, Бабаджи, а какого рода шакти Бхагавана Шримати Радика? К какой из шакти Бхагавана она относится? Бабаджи отвечает. Так же, как Кришна является полным завершенным шакти Мана Таттвой, полной завершенной шакти Мана Таттвой, Шримати Радика — это полная шакти
вспоминается читание Чаритамрита, Кришна Пурна Шакти, Рада Пурна Шактиман. Рада Пурна Шакти, Кришна Пурна Шакти, я всегда путаю Кришна с Арджуной, извините. А тут радость Кришны спутал, бывает, в жаркие дни у Саду Махараджа. Вот. Рада Пурна Шакти, Кришна Пурна Шактиман. То есть она полная Шакти, он полный Шактиман, владыка Шакти. Она его сварупа Шакти, и они не могут существовать друг без друга, и они являются эти полная экстаза лилы. Дальше это уже сфера расы, глубочайших любовных проявлений экстаза. Это уже адресует нас к Рай Рамананда Самбуду и другим произведениям, где раса анализируется. В конце Джайва-дхарма тоже, конечно, анализируется раса, но с точки зрения таттвы, с точки зрения установленных истин, это так, они неотделимы друг от друга. Вот. Так они наслаждаются своей лилой. Радхика и Кришна также являются вечно отделенными. Рада Кришна праная викритир владини шакти расмат экат манам апибу випура дега бедам гатото. Чайтанья кьям пракатам адудам таддвэм чакьям аптам рада бхава дути сувалитам номи Кришна сварупа. В начале Шри Чайтанья Чаритамрита Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами говорит об этом, что в принципе Рада и Кришна являются экатма, то есть они суть одно. Вот это очень важно понять. В принципе. Это фундаментальная истина. Но они являются также вечно отделенными таттвами. То есть она всегда она, а он всегда он. Ради лил. Это очень трудно понять, пока ты не получил милость вайшнавов и не повторяешь много святого имени, пока смотришь на мир Майи. Вот. Что Рада и Кришна — суть одно, неделимо. Но все же они отделены друг от друга. Вот это вот корень ачинтья-беда-беда-таттва. Впрочем, об ачинтья-беда-беда-таттве, то есть непостижимом, единообразном, единовременном единстве и отличии, речь пойдет чуть позже. Вот на сегодня мы хотим это сказать, что шакти, шактиман-беда, что нет различия, но в то же время ради лил они отделены друг от друга. Но изначально это экатма, то есть единое проявление. Совмещенное проявление. Экатманам апибу и пара. Деха беда. Поэтому для лил, ради лил, происходит вот эта деха беда, то есть разница в телах. Он и она. Высшее мужское начало, высшее женское начало. Но они вечно неотделимы, как мы сегодня пели. Так же, как солнечный свет, то есть солнце не может быть существовать без солнечного света, так же Кришна не может существовать без Радхи. Но мы, конечно, много-много слышали разного. Разные харикатхи о Вриндаване, во Вриндаване, Расика Шастры и так далее. И мы знаем, что Кришна чувствует, когда он без Радхи. Он садится возле Имли Талы, возле дерева Имли, Тамаринда, на Сева Кунджа, и он сидит там. И все это завершается тем, что Кришна меняет цвет своего тела на золотистый. Темный Кришна, Шьяма Сундар, становится золотистым. И поэтому он принимает цвет и настроение Бхаву и Канти. То есть Канти и Бхаву. Шримати Радхики, поэтому он приходит в этот мир как Шри Чайтанья Махапрабху, Шри Кришна Чайтанья, Рада Кришна Нагианья, ничто иное, как Рада и Кришна, никто иное, как Рада и Кришна вместе, это Шри Чайтанья Махапрабху. Поэтому сейчас, Адунам, сейчас он пришел как Рада и Кришна вместе. Пракатам Адунам, сейчас он проявился как Рада и Кришна в одном теле. Представляете теперь, почему Шри Чайтанья Махапрабху — это высшее проявление экстаза? Вот почему. Когда мы поем, мы можем спеть лишь одну песню для Гаура, и это уже Рада и Кришна. Саке Калая Гаура Мударам мы можем спеть. Мы можем спеть какую-нибудь песню, прославляющую Гаурангу, это уже Рада и Кришна вместе. Поэтому Сварупа Шакти, да, она обладает тремя видами энергии. Крия Шакти, они известны как Чит Шакти, Джива Шакти, Майя Шакти, вновь говорится. Вот.
Антаранга, Бахиранга, Татаста, все эти наименования. Антаранги – внешнее, то бишь, внутреннее, что я говорю, антаранга – внутреннее, то есть это чит-шакти, затем внешнее, бахиранга – это майя-шакти, вот, и джива-шакти, татаста-шакти, пограничное. Помимо этих трех видов крия-шакти, сварупа-шакти также обладает еще тремя функциями, которые именуются хладини, сандини и самвити. Окей? Я вам предлагаю написать эти термины еще раз, чтобы они уложились у вас в сознании, их совместить. Давайте еще раз напишем, я не знаю, три квадрата поставим друг рядом с другом, и в одном напишем все эти термины. И, значит, сперва мы напишем так. Антаранга, татаста, бахиранга. Значит, антаранга. Внутренняя. От нее стрелочка. Дальше. Татаста, значит, промежуточная или пограничная энергия. И бахиранга внешняя. А? Услышали? Антаранга, татаста, бахиранга – это одна категория. Вторая категория. Чит-шакти. Джива-шакти. Майя-шакти. Вот это один кубик, то есть три куба. Вот. Но по функции, смотрите, она еще предстает как хладини, сандини и самвит. То есть хладини – это, ну, скажем так, первое – сандини. Сандини – существование, самвит – знание и хладини – блаженство. Сандини – существование, самвит – знание и хладини – блаженство. Ну вот, мы это уяснили, и сейчас Бабаджи Махарадж произносит четвертую шлоку Даша Мулы. Савай хладиньяшча праная викритейр хлада наратас тата самвич чакти пракатита рахо бхава расита тата шри сандхинья крита вишадата дхама вишай ничае расам бодхо магно враджараса виласи вичаяте. Существует три функции сварупа-шакти – хладини, сандини и самвит. Кришна постоянно погружен в праная-викару, то есть в любовные взаимоотношения хладини-шакти. Так как самвит-шакти проявляет различные сокровенные бхавы, самвит, помните, знание, да? Экстатические бхавы проявляются. Он всегда предстает как вечно свежий расика шекхара. Расика шекхара, то есть тот, кто наслаждается расой. Он является высшим принцем лил, развлечения, обладающим высшей независимостью. И он погружен в океан враджарасы. В своих трансцендентных обителях, исполненных вечного блаженства, во главе с Вриндаваном, которые проявляются через посредство сандини шакти, вся слава ему. Вот это четвертый стих. Что мы здесь услышали? Значит, еще раз. Верховная шакти, в шакти Верховного Господа проявляется в трех аспектах. Сандини, самвит и хладини, сандини – существование, самвит – знание, хладини – блаженство. Он вечно является расика-шакаром, вечно наслаждается расой. И вновь испытывает все новые и новые вкусы. И не спишь.
Хладини Шакти постоянно побуждает его ощущать все новые и новые вкусы. Праная Викара, то есть любовное преобразование. В трансцендентной литературе все это описано. Мы пока просто как изучаем правила этой игры. А потом уже через посредство баджана, через милость вайшнавов мы будем действительно участниками этой игры. Сперва ощутим трансцендентный вкус к святому имени, желание быть погруженными в баджан, а затем лилы просто зальют нас, захватят нас, похитят наше сердце, и мы окажемся в них. Вот что произойдет. Поэтому последняя глава Джайавадхармы, 39-я, называется «Вхождение в лилу», а 40-я называется «Обретение высшего сокровища». Вот куда мы идем, господа. Вот. Вот почему мы изучаем Джайавадхарму и Дашамулу и все это. Так вот, а сейчас обратно к нашим рабочим прописям. Вот там, конечно, красиво, но мы должны подготовиться хорошо. Так вот, три аспекта Сварупа Шакти. Хладини, Сандини, Самбит полностью влияют на всю деятельность Чит Шакти, Джива Шакти и Майя Шакти. Хладини Вритти, Сварупа Шакти, она Шримати Радика, дочь Вришабану Махараджа. Она дарует полное блаженство Кришне. Шримати Радика – это воплощение Махабхавы. Махабхава Сварупа Ширада Такурани Сарвагунакани Кришна Канта Широмани. Она воплощение Махабхавы, то есть великой любви, проявление премы. Вершина премы – это Махабхава. А Махабхава Сварупа – это Рада Такурани. Сарвагунакани – она вместилище всех трансцендентных качеств. И она Кришна Канта Широмани – она главный драгоценный камень среди всех возлюбленных Кришны. Она дает Кришне счастье в своем изначальном образе. Кришну привлекают многие преданные, но никто не привлекает так, как Шримати Радха Такурани. Поэтому он известен как Радха Над. В обычном смысле Радха Над, люди, которые не посвящены в науку о расе, говорят, он повелитель Радхи. Нет. Он попадает во власть Радхи, и он становится кем? Он становится подчиненным Свадхина Бхартрике Радхике. Свадхина Бхартрике – это та, которая полностью повелевает Кришне. Поэтому наш Пуджапад Мадхусудан Махарадж сказал одну великую вещь однажды на лекции на Даршане. Он сказал, что Лалита Мадхава – это тот самый Кришна, который полностью подчинен Свадхина Бхартрике. Поэтому у Лалита Мадхава видели на шее вот эти вот складки? Вот эти складки образуются, когда он полностью вот так вот, знаете, когда человеку совсем хорошо, он вот так вот откидывается. Так вот, Лалита Мадхава, этот Кришна, который откинулся вот так, ему так хорошо, потому что он полностью во власти Шримати Радхики, поэтому он известен как Лалита Мадхава. А Радхика известна как Свадхина Бхартрика, она полностью владеет своим возлюбленным. Вот, мы немножечко как приоткрыли занавеску, что там происходит со слов вайшнавов. Я как попугай повторил. Вот. Но факт тот, что здесь в Джайавадхарме это сказано. Тоже в этой главе по татве. Что благодаря действию своих энергий Кришна испытывает все новые и новые вкусы. Вот что значит. Знаете, чего, что Кришна больше всего любит? Вот это вот он и любит. Во власти Шримати Радхики он быть больше всех и любит как раз больше всего. Вот что значит эта татва. Вот что значит Радханат и Лалита Мадхава Кришна. Вот. Итак, Сандхини проявляет. Так это Хладини проявляет. Теперь Сандхини. Энергия существования. Что она проявляет? Весь Врадж. Гирирадж Гавардан, воду Ямуны, Кунджи, трансцендентные рощи Вриндавана. Все проявляет Сандхини и Шакти, то есть энергия Господа Баларама. Он, как сказать, вот это вот основа, на которой зиждется, на которой покоится все во Вриндаване. Все лилы, они проходят вот на этой платформе, трансцендентной платформе Господа Баларамы. Я хочу вам привести пример, насколько Баларама мощный. Когда Кришна убил Вьомасуру, демона, который был бестелесным, да, тряслась вся земля. Но Господь Баларама поставил
ударил свою стопу очень твердо, и земля стала незыблемой вновь. Как говорится в английских книгах, stabilized, он стабилизировался. Поэтому трансцендентный стабилизатор Баларам Прабху Ки, Баларам даст, не даст соврать. Вот. Поэтому Кришна также проявляется, простите, Баларам Прабху, он также проявляется, как все спутники Кришны в духовном мире. Коровы, сакхи, мужского и женского рода, и так далее, и так далее. Дасы, дудути, вестники, вестницы, все это выраживают все. Эти лилы, это все проявление Баларама Прабху. Вот. Кришна всегда погружен в великое счастье праная викара в хладине. Плавает там, как в волнах. Вот что ему нравится. Кришна никогда не зависим от своей, от хладини шакти. Вот, ой, проговорился, действительно. Он становится зависимым, но это уже раса сиддханта, немножко перекидываем здесь на другой берег. Вот, конечно, он там независимый, владыка и так далее, и так далее. Вот, но с другой стороны, шакти все действует так, чтобы Кришна был счастлив. Мы думаем, о, гопи такие продвинутые, они могут повелевать Кришной. Правильно? Но почему они это делают? Да потому что Кришне так нравится. Это важно понять. Радика делает все так, чтобы Кришне доставить счастье. Она никогда не станет делать того, что доставит ему горесть. Никогда. Поэтому она и повелевает им, допустим. Потому что он так хочет. Но это очень сокровенно. Это сокровенные волны, вот викары, вот эти преобразования, о которых здесь идет речь. Через самвит вритти, свои парашакти, свои верховные энергии, самвит вритти, то есть с точки зрения знания, Кришна привлекает гопи, играя на своей флейте, он водит коров на пастбище. Он являет раса лилу. Вот. Лилы проходят благодаря действию самвит, то есть знания, трансцендентное знание. Кришна обладает знанием всех видов искусств. Как играть на флейте, это первое. Ну и четыре его качества, помните какие? Рупа Мадури, Лила Мадури, Вену Мадури, Према Мадури. Вот это все торжество и проявление знания Кришны. Конечно, Кришна знает все о творении, может, там то, всех повелителей, всех обителей, материальных, духовных материальных, все это. Но это общее. А вот то, что Кришна действительно знает, как расика шекара, вот как играть на флейте, как привлекать гопи. Он знает, как похищать их сердца. Все знает. Когда он украл их одежду, он украл их сердца полностью. Он знает, как сделать самым привлекательным для всех вавраджа. Все вавраджа привлекаются Кришной. Враджанат задает вопрос. Ты только что описал, что сангини, самвита, хладини, и это действительное проявление сварупа шакти. Ты также сказал, что джива шакти — это еще одно проявление сварупа шакти. Но, пожалуйста, объясни, каким образом сангини, самвита, хладини воздействуют на дживу и на майю. То есть очень интересно сейчас, как вот эти вот три энергии относятся к дживе и к майе. Вот. Была очень хорошая таблица, кемеровские преданные составили, у меня сейчас ее нет под рукой, но там очень хорошо указано графически, как это было. Может, Тати Сундари еще помнит, если у тебя есть в компьютере, очень хорошо. Это очень хорошая таблица. Там вот по трем категориям это написано. Так вот, джива шакти — атомарная энергия сварупа шакти. И три аспекта сварупа шакти присутствуют в ней в очень малой степени. Так, хладини шакти также присутствует в дживе в форме духовного блаженства брахмананды. Это для джив, которые живут в духовном мире. Дживы, которые живут в материальном мире, благодаря садхане, они тоже могут подойти к этому. Вот, самвит вритти, то есть деятельность сварупа, простите, энергии знания присутствует в виде брахма-гьяны, трансцендентного знания. И сандини вритти присутствует как
в маленькой форме, в самой форме дживы, сандини. То есть джива, она маленькая, в этом присутствует и существование с точки зрения джива, гьяна, то есть джива может познать брахман, высший брахман, в том числе Кришну. Вот, и самвид, и брахмананду может ощутить трансцендентное блаженство. Майя шакти. Хладини присутствует как джарананда, то есть мирское счастье. Вот, хладини, да? Блаженство. Люди хотят, они идут в кабак. Они идут на дискотеку, еще что-то куда-то, на рыбалку. Каждый свою ананду получает в различных формах. Немножко неуверенно чувствую, когда на меня кто-то начинает таращиться, преодолевая сон. Просто борьба за выживание на поверхности, чтобы не свалиться. Вот. Некоторые брахмачари начинают. И самвид шакти присутствует как материальное знание, физика, химия, биология, математика, все эти вещи. Вот. И сандхини присутствует в форме всей материальной вселенной, которую мы видим. Черный космос со звездочками. И все там желают наслаждаться в основном. Вот это как присутствует в майе, то есть в джаде, в этом мирском проявлении все. Раджанат спросил, почему шакти называется непостижимой? И почему ее деяния понимаются именно таковыми. Столько разных шакти, и они действуют. Почему же это все непостижимо? Бабаджи говорит. Сами эти темы могут быть, в принципе, поняты по отдельности, можно понять по отдельности, но как они, их взаимоотношения, да, их взаимоотношения, с каждой шакти мы можем понять. Но как они сочетаются, это непостижимо в этом смысле. В материальном мире, так как самые разнообразные качества обладают различными тенденциями, взаимоисключающими, обладающие разными принципами, они не могут сосуществовать в одном и том же месте. Порой бывает так. Однако шакти Кришны обладают настолько непостижимой энергией, что в духовном мире они проявляются одновременно, казалось бы, противоречат друг другу. Но на самом деле ничего противоречивого нет. Вот это вот потрясающее качество Кришны, что он может сделать невозможное возможным, и то, что кажется дисгармоничным в материальном мире, в духовном мире представляет собой полную гармонию. Вот почему Шрила Бхакти Ракшак Шридхар Госвами Махарадж дал целый цикл лекций на тему «Абсолютная гармония». «The sweet absolute», — говорил он, — «сладостный абсолют». Это игры сладостного абсолюта. И этот абсолют включает в себя огромное количество качеств, которые мирскому, непосвященному глазу кажутся противоречивыми. На самом деле нет никакого противоречия. И даже несмотря на то, что у Кришны самая прекрасная рупа, образ. Иногда он арупа, он без образа. Да? У него есть мурти, которая присутствует всюду, но в то же время он может присутствовать где-то, только в одном месте. Он сын Нанды Махараджа. И у него, как там вчера сказал Раджанат, medium size form, форма среднего размера. Вот. В то же время он всепроникающий. Он нерожденный. В то же время он претерпевает лила рождения. Мы читаем в Ананда Вриндавана Чампу, как ему отрезают пуповину. И как он кричит «Уа-уа!» Он кричит действительно «Уа-уа!», хотя он нерожденный. Он и савишеша, и нирвишеша. У него есть качество и нет качества. И в этом нет никаких противоречий со мной. Абсолютно. Шишупала этого не понял. Поэтому он начал обзывать Кришну разными-разными словами. Когда число оскорбления дошло до 100, Кришна призвал свою чакру и срубил ему голову. Вот так душа Шишупалы вошла в тело Кришны, и таким образом Джай и Виджай вернулись в духовный мир, стражи Вайкунтхи. Вот. Но Шишупалы, другие демоны этого не понимают, потому что смотрят со своей демонической колокольни, они не могут понять Кришну.
Шишупала растерялся просто в огромном многообразии качеств Кришны, и он просто был в огромном гневе, что он не мог, на самом деле от того, что он не мог понять, кто такой Кришна. Поэтому все его качества Кришна казались ему в высшей степени противоречивыми и нелогичными. Почему? Да потому что он демон. Вот почему все его качества, качества Кришны казались ему неудобоваримыми. Вот поэтому он окончил свое существование на месте. Так вот, они как бы противоречат друг другу, но на самом деле нет никакого противоречия. Раджанат задает вопрос ребром. А веды это признают? Бабаджи Махарадж. Конечно, это признается повсюду. Шатешватара Упанишат говорит: Апани паду джавато грахита пащатья чакшу начриноти акарна нацавити ведьям нача тассити ветта тамахур агрями пурушам махантам. Этот параматма обладает руками, но это не материальные руки. Он принимает все трансцендентными руками и ходит трансцендентными ногами. У него нет материальных глаз, но он все видит трансцендентными глазами и так далее, и так далее. В Брахма-самхите есть знаменитый стих о том, что Кришна может совершать любой вид деятельности с помощью любого своего чувства, органа чувств. Вот, как там? Ангани, яся парисабет панти, пащанти панти палаянти, чирам джаганти, ананда чинмая садуджвала виграхасья говиндамади пурушам пуратамахам баджами. Вот это есть там. Он может смотреть на нашу тарелку с Бога и принять ее глазами. Совершенно спокойно. Ему не нужно. Впрочем, иногда он рукой тоже. Один мальчик увидел, как Гопал своей рукой принимает это и так далее. Это история. Кто это? Кширачар Гопина? Нет. Сакши Гопал. Вот. Иша Панишат. Произведение, которое все преданные в Искон читали сразу же, еще даже до Бхагавадгиты, говорят прекрасные вещи. Таде чати танне джати тад дуре тад вантике тадантарасья сарвасья тад усарвасья ся буята баята. Парамешвара ходит и не ходит. Он далеко и он близко. Он самый далекий и самый близкий. Еще один стих. Этот параматма всеведущий и всезнающий. У него нет материального образа, но у него есть вечный трансцендентный образ полной вечности знания и блаженства. Браджанат спрашивает, есть ли какие-то описания в ведах Бхагавана, который полностью независим и который проявляется в этом мире согласно своей воле. Браджанат, а Бабаджи, да, конечно, в ведах говорится в нескольких местах. Талавакари, Кена, Упанишаде. В разговоре между Умой и Махендрой, Шивой, была одна история, когда полубоги одолели асуров, демонов, и очень возгордились. Тогда Бхагаван спонтанно проявился перед ними, и он явил травинку. И он сказал, ну-ка уничтожьте теперь эту травинку. И полубоги не смогли ничего сделать с этой травинкой. Они пытались задействовать всю свою волю и могущество, но травинка не могла быть уничтожена. Поэтому Бхагаван в этом проявлении, он указал им на их некомпетентность. Полубоги таким образом потерпели поражение, и Бхагаван сбил их ложную гордыню. Браджанат спрашивает, Бхагавана называют океаном расы. Описано ли это где-то в ведах? Да, конечно, в Упанишадах это уже было. Расо вайсаха в этом стихе Упанишады. Ядвайта сукритам расо вайсаха. Расам хевта савьям лабха намади бхавати ко хеваньят ка пун праньят. Яд эша акаша анандо насят эша хеванандаяти. Парабрахман, параматма – это прекрасный высший дух. Его сварупа является собой не беспримесную расу. Это все веды, все упанишады.
там говорится все. Вы слышали сегодня все цитаты, которые вы сегодня слышали. Вчера были какие-то исключения. Сегодня все цитаты, без исключения, это все цитаты из Упанишад. Вы представляете? Это такая золотая глава, чтобы просто не оставить камня на камне, на имперсонализме, на низме Майяваде. 14 глава Шакти Татва не оставляет камня на камне в философии Майявады. Почему? Потому что столько цитат приведено о том, что у Бхагавана есть шакти, трансцендентная энергия. И как при помощи этих шакти, трансцендентной энергии, он являет свои многообразные игры, он управляет также этим материальным миром, он привлекает к себе своих преданных, как живущих в духовном мире, так и в материальном. И без них на самом деле его существование не полное, что наш Гурудев всегда подчеркивал, говоря, что без Радхики Кришна это просто Джиро, это ноль зиро. То есть нирвишеша брахман, без личный брахман. Так вот, никто не встанет отвергать этого. Говорит Бабаджи Махарадж, что этот пара-брахман — это высшая реальность, исполненная ананда, исполненная блаженство, и само проявление расы, расовая сага. То есть Кришна — это высший вкус, и он желает ощутить вкус чистых преданных, их настроение сердца, и он хочет также ввести этих преданных в состояние ощущения расы. Вот почему Шрила Бхакти Ракша Шридхар Госвами Махарадж, великий расика поэт, сказал, что мы дети нектара. Мы дети нектара, мы должны подойти к этой расе. Раджанат говорит, он раса сварупа. Но почему же материалисты видят, не могут видеть его и понять его? Очень просто, Бабаджи отвечает, есть два вида обусловленных душ, можете записать. Первый называется парак, второй называется пратьяк. Парак — это те обусловленные души, которые отвернулись от Кришны, а пратьяк — это те обусловленные души, которые смотрят на Кришну. Так вот, пока мы с вами души обусловленные, факт, но мы на Кришну смотрим, ребят, но иногда смотрим, правильно? Иногда куда-то еще смотрим, на телевизор смотрим, еще какой-то экран смотрим, где Кришны нету. Вот. Но так или иначе мы смотрим. Но есть те, которые вообще не смотрят на Кришну, поэтому они парак, а мы пратьяк. Поэтому дживы, которые парак, они не видят красоту Кришны, просто их зрение блокировано. Вот. Если человек слеп, то он ничего не может видеть. Вот. А те дживы, которые противодействуют майе, которые смотрят на Кришну, они могут понять сварупу Кришны. Катха Упанишад сказано, Парамешвара, он создал чувства так, чтобы они привлекались внешними объектами специально. Все, тут все цитаты Упанишады, тут такая подборка цитат из Упанишад именно, которая авторитетна для Майявады. Просто нужно показать это Майяваде и сказать, смотрите. Но у них есть свои толкования, то есть у них блокирован вот этот вот подход атеизма, он у них просто блокирован. Нет. Четыре махаваки, все брахман, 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 ничего больше. Нет, смотрите, тут шакти, тут же нет, брахман, нирашакта, все, обрубается. Нет, нельзя. Поэтому этот догматизм, ну, это нужно, это нужно. Это Господь Шива на своей спецмиссии ввел все это, как Шанкарачарья. Просто нам нужно это знать хотя бы для себя, не нужно пытаться с ними спорить, они все равно не сдвинутся с места. Нужно быть очень мощным, преданным, чтобы переубедить одного майявади. Очень хорошо знали, Господь Чайтанья это делал. Но вот, нам просто, если они начнут атаковать, нам нужно сказать эти стихи. Парасти шактир вивидави шруэти. Свабавики гьяна бала крияча. Три проявления у шакти, пожалуйста. Нужно сказать. Поэтому Гурудев нас тренировал. Он останавливался и говорил, что такое бхакти на утренней прогулке? Скажите мне, что такое бхакти? Должен был звучать санскрит. Если не говоришь санскрит, то ты иди учись. Все. Поэтому так, я в этой линии. Поэтому этот семинар вот с этой мыслью дается. Поэтому
Читайте Джайва Дарму. Окей, осталось еще немного сегодня. Так вот, кто та личность, которая называется Расовая Саха в этой шлоке? Ну, тут уже совсем вопрос как поддавки. Враджанат, в Гопалата Пани Упанишат говорится, что? Золотая цитата из Упанишат. Кришна описывается, пожалуйста. Гопал Тапани. Гопавешам Абрабхам Варунам Тарунам Калпа Друмма Шритам Сатпундарика Наянам Мегабхам Вайдю Табарам Двибуджам Мауна Мудра Дхям Ванамалинам Ишварам. Он одет как мальчик-пастушок. Гопалата Пани Упанишат. Он одет как мальчик, это вспомогательная Упанишата немножко. Он одет как мальчик-пастушок. Его глаза подобны удлиненным белым цветам лотоса. Его цвет подобен свеженалитому грозовому, грозовой туче в эпоху сезона дождей. И его украшает прекрасная золотистая накидка, сияющая, переливающаяся. У него две руки, и он держит в гьяна мудре. То есть это указывает на божественное знание. Это Кришна описывается в Упанишадах. Его Харе Кришна... Там, приготовьте стульчик. Его шея украшена прекрасной гирляндой из лесных цветов, которые доходят ему до колен. И он стоит посреди прекрасного, в сине прекрасного дерева кальпа врикша, которое исполняет все желания. Этот Кришна — это повелитель всех и каждого. Пожалуйста, Гопал Тапани Упанишат. Упанишады. Ишупанишад — то же самое. Сплошной теизм. Кто такой этот Кришна? Задает вопрос Враджанат и получает такой ответ. Враджанат говорит: «Хорошо, теперь я понимаю, что Кришна снити ситта сварупа в духовном мире, и что он полностью могущественный, наделен всем могуществом, что он само воплощение расы, что он высший обитель Ашрая сварупа всей расы, и что при помощи брахма-гьяна его не достичь. Даже если практиковать восьмиступенчатую йогу, то поймешь лишь, осознаешь лишь параматму, лишь сверхдушу, и ничто больше. Вот. Нирвишеша брахма — это всего лишь сияние тела Кришны, который обладает вечными трансцендентными качествами, и он Господь, которому поклоняются все миры. Однако никакими материальными средствами невозможно его достичь. Вот. Да, поэтому делится своими рассуждениями Враджанат. Очень-очень трудно обрести милость Кришны, на что Бабаджи отвечает. В Катха Упанишат говорится: только мудрец, который видит параматму своим сердцем, обладает полным спокойствием. Никто еще, Враджанат говорит. Конечно, можно попытаться достичь полного успокоения, умиротворения, постоянно созерцая его в сердце. Но каков же тот процесс, при помощи которого можно его увидеть? Довольно трудно это понять, Бабаджи говорит. В Катха Упанишат говорится: «Наянматма правачанена лабья». Ну, классическая цитата тоже. Это тема Майявади, которая полагается на свой разум и анализирует все. Гьяни, да? Наяматма правачанена лабья на медхаяна бахуна шрутена ямайвайша вринутитена лабья стасяйша атма вивринутитанум свам. Невозможно достичь знания пара брахма, то есть Верховного Господа, путем изучения, путем произнесения лекций, путем изучения различных писаний. Он раскрывает свой трансцендентный облик лишь по своей милости и лишь тому, кого он принимает сам. Вот. Есть еще один стих в
тоже в Упанишадах, что лишь тот, кто полностью посвятил себя Шри Гуру, свою жизнь отдал Шри Гуру, и Кришна может проявить себя такому человеку. Созвучно с этой цитатой. Вот. Поэтому невозможно при помощи логической изучать. Они что делают? Они изучают веданту. Они сидят, изучают веданту. Гьяна. Что они получают в итоге? Вы помните, шесть качеств Господа мы вчера рассматривали? Гьяну и вайрагию они получают. Сухое знание и сухое отречение. Все, бхакти нет. Бхакти они используют для достижения своей цели и потом прощаются с бхакти. Все. Но если ты совершаешь процесс бхакти полностью, то что? Тогда сам Господь тебе раскрывает себя. Вот и все. Поэтому есть в 64 видах бхаджана, бхакти, да? Первые 10 – это 10 положительных предписаний, и вторая десятка – это отрицательные предписания. Во второй десятке среди отрицательных предписаний есть вещь, один пункт – не изучать слишком много писаний. Потому что можно стать гьяни, можно отойти от шуддабхакти. Просто произойдет отклонение от пути шуддабхакти, и, как в простонародье говорится, заморочка получится. То есть ты отойдешь от истинного пути. Вот. Еще одна цитата из... сам Господь Брахма в своих молитвах к Кришне, он также говорит об этом. Вот, мы вынуждены немножечко пропустить это. Вот. «О, сынок, — говорит Бабаджи Махарадж Браджанату, — мой Прабу очень-очень щедрый, милостив. Кришна, который — душа всех душ, недостижим для тех, кто просто изучает различные шастры или предъявляет различные аргументы и участвует в дискуссиях. Также его невозможно достичь при помощи острого разума или принятия даже многих гуру». Вот и все. Своими усилиями Кришну не достичь. Просто. Если ты будешь предаваться гьяне, да, то этот крокодил, он проглотит тебя. Крокодил гьяна, помните историю с копирайтом? Вот. Незадачливый чебурашка был просто проглочен крокодилом гьяны, и все, остались рожки и ножки. Вот. Но он искреннему преданному, просто искреннему преданному открывает свой образ Сатчидананда Сварупу. Враджанат спрашивает, а имена, названия обителей Кришны описаны где-то в Ведах. То есть, понимаете, как для него новость, что Брахман, он вообще как бы, ну, парабрахман. То есть, там много обителей, там есть и Галока, и Айодхья, и Вайкунхи, и так далее, и так далее. Где они описаны в Ведах? Да, конечно. Паравьёма, Брахма Гопалапури, Голока описаны в Ведах, именно в Ведах и в Упанишадах. Имеется в виду только Шрути, тут сплошь цитаты из Шрути. Например, в Шритешватара Упанишаде говорится, следует познать этого Акшара Брахма, то есть Брахмана, который не меняет свое положение, который живет в обители Паравьёма. В Ригведе тоже упоминается и так далее. Мундака Упанишад говорится, что он живет в Брахмапуре, Брахмапура. Вот, то есть это его обитель, понимаете как? Он не просто безликий свет. У него есть обитель, он живет. Пожалуйста, Паравьёма, Брахмапура, Голока. Все эти названия. А Гокула, простите, другое Упанишаде. В Шветашватара Упанишаде в Пуруша Бодхини Шрути говорится еще. Гукулаке, Матура, Мандале, Две Паршве, Чандравали, Радикача. Пожалуйста. Еще один текст из Шрути, добавочный. Он живет в Мадхуре, который называется Гокулой. Шримати Радика на одной стороне Бхагавана, а Чандравали с другой. Пожалуйста. Вот вам и Кришна Бхакти. Это тоже Шрути. Вот. Оказывается. Многим имперсоналистам, возможно, даже неизвестны эти цитаты. А если известны, все равно они подгоняют вот под эту платформу Брахмавады, Майявады. Браджанат спрашивает, почему тантрика брахманы называют энергию Шивы Дургой? Дурга, вы знаете, вот она. Дурга Мата, покровительница этого мира, Кали, Деви. Вот. Почему?
Да потому что просто есть три гуны природы, Бабаджи отвечает, на пальцах. Сатва, раджа, стама, все знают. Благость, страсть, невежество. Поэтому брахманы, которые в сатве, они поклоняются чисто в сатве раджасика, а брахманы в раджа-гуне, а тамасика. Используют тамасика-шастры и предлагают дурги-деви, разные невегетарианские вещи, мясо, вино и все прочее. И когда джива отворачивается от Кришны, майя просто наказывает его, бросая в темницу этого мира. Вот. И поэтому эти три молота материальной природы, белый, красный и черный, соответственно, сатва, раджас и тамас, молотят эту душу, пока не выбьют из нее последние соки. Тогда она начинает кричать и обращается к Кришне. Вот. Праджанат говорит, Гокула Упасани, Дурга Деви, перечисляется среди спутниц Шри Хари. Кто это? Дурга в Гокуле. Дурга в Гокуле – это никто иная, как Йога Майя. Это Йога Майя, которой мы поклоняемся каждое утро. Поэтому мы обращаемся к Шакти именно таким образом, чтобы Маха Майя перестала действовать, великая иллюзия, и Йога Майя приняла нас, открыв наш духовный взор. Раджанат говорит, о, что касается Дхарма-татвы, то есть истины об обители Господа, я хочу узнать одну вещь. Скажи, пожалуйста, почему вайшнавы называют Навадвипу Шридхамой? Шридхам Навадвип. Да. То есть, напомним, что Раджанат хотел постичь суть сперва логического учения Шри Чайтанья Махапрабху, Нимая Пандита, а уже затем он захотел постичь его концепцию как бхакта или преданного. Поэтому, конечно, ему интересна суть названия Шридхам Майяпур, обители Шри Чайтанья Махапрабху. Вот. О, Бабаджи отвечает, Шри Навадвипдхам, это Вриндаванадхам, не отличен. Это обитель не отличен от него. Майяпур – это высшая обитель в Навадвипадхаме, место явления Шри Чайтанья Махапрабху. Взаимоотношения между Майяпуром и Навадвипом – это то же самое, что взаимоотношения между Гокулом и Враджей. Майяпур – это Маха-йога-пит, то есть великое место встречи в Навадвипе, где Рада и Кришна встретились, как Шри Чайтанья Махапрабху. Маха-йога-пит. Чаннакалоу в Шримад-Бхагаватам 7.9.38 говорится о том, что аватара Господа придет в Кали-югу, как Шри Чайтанья Махапрабху. Тысяча в седьмой песне есть. Майяпур или Навадвип – это высшая обитель Господа в Кали-югу. Говорится, что когда другие обители приходят в упадок, Майяпур не подвержен влиянию Майи. Раджанат. О, я хочу узнать сварупу Навадвипадхамы, внутренний образ Навадвипадхамы. Бабаджи говорит, Гокула, Вриндаван и Шветадвип – это внутренние составляющие паравьёма, то есть духовного неба. Здесь видим, это графически показано, что вот это вот Гокула, то есть в принципе это называется Голока, но четыре составляющие Дварака, Мадхура, Гокула и Врадж, внутренняя часть это Врадж, Шветадвипа, где-то совсем рядом с этой планетой, буквально они рядом друг с другом, на одном и том же уровне, это планета Шри Чайтанья Махапрабху. Поэтому вайшнавы, следователи Шри Чайтанья Махапрабху, обретают по сути две сварупы. Одну в Кришна-лиле, другую в Гаура-лиле. То есть, соответственно, на Галоке и на Шветадвипе. Так вот, на Галоке, на внутренней конечности Враджа, происходит свакия-лила Кришны. То есть, Рада и Кришна там проявлены как бы супружеская пара. На Галоке. Поэтому она еще называется Айшвария Галока. Но во внутренних покоях Галока Вриндаваны, во Врадже, взаимоотношения Рады и Кришны не связаны узами брака. Это чисто, чистая любовь, которая проникнута Паракия Бхавой. Они возлюбленные, которые не связаны никакими узами. Это высшее проявление любви. Поэтому Навадвип на самом деле Шветадвип, он не отличен от Вриндавана. То, что имеет место во Вриндаване, проявлено в Навадвипе в очень милостивом виде. И
посредством киртана, посредством санкиртана расы, где звуки мриданг соответствуют поступе гопи во время танца раса, а звуки караталов соответствуют звукам их ножных колокольчиков. Браджанат спрашивает, насколько велика Навадвипадхама? Бабаджи отвечает, Навадвипадхама занимает место с 16 крош и представляет собой огромный лотос восьмью островами. Симантадвип, Годрумадвип, Мададвип, Коладвип, Ритудвип, Джанудвип, Мададрумадвип, Рудрадвипадма, Кашринавадвип, Дхама, Ки, Джай. Вот. Антардвип — это пестик этого лотоса, центр, где приходит Шри Чайтанья Махапрабху. Поэтому, совершая парикраму и садан-баджан в Навадвипадхаме, можно очень быстро обрести любовь к Кришне. Враджанат говорит, являются ли лилы Шри Гауранга Девы, Шри Чайтанья Махапрабху, деяниями сварупа шакти, внутренней энергии Господа? Бабаджи Махарадж говорит, да, конечно, та же шакти, которая все устраивает для развлечения Кришны, она же устраивает развлечение Гауранга Дева. Вот. И, например, внутренняя, то есть энергия Шри Чайтанья Махапрабху, кто она? Вишну Прия, да? Это проявление Бху Шакти. Господь Нараяна имеет три шакти Бху, это Шри, Бху и Нила. Так вот, Бху — это Вишну Прия. Еще одна из них — это Лакшми Прия. Вот, поэтому он Гоура Нараяна — это его шакти. Какова шакти Вишну Прия? Спрашивает Враджанат, говорит, она Бху-шакти. Вот. И в Гауранга-лиле все идет посредством воспевания святого имени киртана. Немножко сокращаю здесь. Враджанат спрашивает, каким образом Вишнуприя Деви называется сварупа-шакти? Бабаджи говорит, почему у тебя какие-то сомнения существуют? Элементарно, сам вид шакти и хладини шакти составляют эманации сварупа шакти. То есть у него еще какие-то сомнения, Бабаджи их развивает. Враджанат спрашивает про Буджи. Ну что же, я услышал очень много, я хочу начать поклонение Гауре. Но я вспомнил еще одну вещь, которую хотел бы попросить тебя объяснить для меня ясно. Ты объяснил, что чит-шакти, джива-шакти и майя-шакти — это три проявления сварупа-шакти, и что хладини, самвит и сандхини — это три вритти или три функции сварупа-шакти, и что эти три функции хладини, самвит и сандхини — это действие трех проявлений чит-шакти, джива-шакти и майя-шакти. Это все просто деяние шакти. Помимо этого, духовный мир, духовное тело, духовные игры — это также деяние самих шакти. Но что же тогда делает сам Кришна? Вопрос. Что же тогда делает сам Кришна? То есть он все это прослушал. Логик великий, понимаете? И все же он хочет докопаться до окончательного вывода. Бабаджи говорит, это очень большая проблема. Ты что, хочешь убить этого старика острыми стрелами своей логики? Вот, дорогой сынок. Вопрос очень-очень прост, так же, как. То есть ответ так же прост, как вопрос. Очень большая проблема. То есть он указывает ему на то, что ты столько всего построил в своем вопросе. На самом деле вопрос должен быть намного проще, как, впрочем, и ответ. Но очень-очень трудно найти человека, который был бы квалифицирован услышать этот ответ. Знаете как? Потому что у людей многие-многие навороты есть. И очень простого человека найти очень трудно, который бы просто выслушал несколько слов этого ответа. Однако я тебе
объясню. То есть та ватсалия, которая создалась у него по отношению к Враджанатху, она помогла ему сказать это прямо. Он сказал: пожалуйста, послушай хорошо. Я согласен, что имя, образа, качество, развлечение Кришны — это деятельность Сварупа Шакти. Однако за ним остается сватантрата, то есть независимость и свобода его воли, сваичча майта, которые не являются проявлениями шакти. То есть, понимаете, Кришна проявляет огромное количество шакти, но за ним остается его сватантрата, независимость, и сваичча майта. Запишите два качества Кришны, которые остаются за ним всегда и везде, при любых проявлениях деятельности шакти. Сватантрата, независимость, и итчамаэта, сваитчамаэта. Сватантрата, независимость, сваитчамаэта, его свобода воли. Сваитчхамаята. Сва, черточка, итчхамаята. То есть свобода его воли. По иронии судьбы, у каждой дживы это тоже есть, но очень незначительных размеров. Поэтому сватантрата, независимость. Сватантрата, сваичхамаята, независимость и свобода. Поэтому мы машем флагами там разными, хотим свободы, независимости. Это очень смешно, действительно. Поэтому это все внутреннее качество Кришны. И Кришна — это та самая верховная личность, которая является обителью всех шакти. Он всегда независим. Шакти никогда не обладает независимостью. Кришна всегда осознает свои шакти. Он знает, каким образом ими руководить. Вот. Но людям, да, вот он говорит, ты человек, тебе трудно понять. Но если ты полностью примешь прибежище Парамапуруши, Верховного Господа, тогда ты можешь понять, как действует его шакти. Без этого это просто невозможно. Просто невозможно. Карлик не может дотянуться до Луны. Только если он станет великим, если он начнет поклоняться Богу Луны, не знаю, Чандре Деву, тогда он сможет что-то понять. Также и здесь. Сварупа Шакти мы можем понять только тогда, когда мы примем прибежище у Бхакти Деви. Враджанат говорит, если мы примем татву о том, что шакти выходит за пределы каких-либо методов определения, вот, тогда татва была бы в принципе такова, как брахма татва. То есть шакти трансцендентна и брат. То есть логика, он понимает, здесь руки вверх. Он говорит, я понимаю. Никакими логическими определениями невозможно наконец объяснить и брахмана, и шакти. Брахман невозможно объяснить. Вот. Брахман, Упанишат, лишен желаний, но Кришна, Парамапуруша, он полон желаний. Но на самом деле он состоит из свободы выбора. Вот это вот, понимаете? То есть для нас это как бы мы столько раз слышали, для нас это просто естественно, просто обобщить то, что мы раньше слышали. Но здесь для этого логика, и Гьяни, как его зовут, Враджанатха, очень-очень важно вот это выяснить. Ага, значит, он обладает желаниями. Брахман-то желаниями, пардон, не обладает никакими. А здесь Бхагаван обладает желаниями. Но, ага, у него, оказывается, есть сватантрата и сваиччама. Это вот эти два качества, которые помогают, и, то есть, которые, как сказать, благодаря которым он является фактическим владыкой всех шакти. Вот. И, наконец-то, окей, Бабаджи здесь говорит, Кришна и его шакти не отличны. Шакти, которая указывает на присутствие Кришны, это также Кришна, потому что Кришна камень и шакти в виде радхи проявляется в женском образе. То есть согласно по тому признаку, что радха присутствует, можно понять, что там Кришна присутствует. Кришна не присутствует без радхи никогда. Он никогда не один. Но если присутствует Рада, вот мы Раду видим, а вот значит есть Кришна. Во Вриндаване никто не говорит Кришна, Кришна, все говорят Рады, Рады. Но это естественно, что Кришна там тоже есть, потому что Рада это все делает для Кришны, правильно? Она Кришна Майи, Деви, Кришна Майи, Прокта, Радита, Радика, Парадевата, говорится в
где в тантрах. Радика Парадевата, она высшее божество. Поэтому если она есть, то Кришна 100% там есть. Браджанат говорит, если желание и способность наслаждаться указывает на его форму Пуруши, то каково желание Радики? Вот вопрос. Бабаджи говорит, желание Шримати Радики подчинено Кришне. Ни одно из желаний или усилий Радики не противоречит желанию Кришны. Вот это очень важно. Мы можем подумать, о, Кришна склоняется к стопам Шримати Радики. Она его обзывает черным обманщиком. Она говорит своим служанкам не пускать Кришну, вообще перекрасить все в белый цвет. Ничего черного не желаю видеть. И так далее, и так далее. Что это означает? Она знает, что Кришна будет так счастлив, что она с Вандиром Бартрика, что она руководит. Он будет в пыли у ее стоп лежать и плакать. И она отвернется от него, но она будет посматривать на него краешками глаз все равно. Потому что она знает, что при этом он будет самым счастливым. Поэтому Радика всегда все делает для того, чтобы Кришна был счастлив. Вот это. Она учит весь мир, как служить Кришне. Поэтому она Кришна Майи, Кришна Мати, тоже вот эти ее имена. Так, день за днем настроения Враджанатхи менялись. И это доставляло много беспокойств членам семьи, разумеется. Смотрите, вот немножко спустимся с небес на землю. То есть его члены семьи начали беспокоиться. Очень беспокоиться. Что он отворачивается от вообще, ну, как сказать, предписанной дхармы. И они решили, вы уже догадываетесь, что немедленно его женить. Немедленно женить. С этой дилеммой, перед которой предстает Враджанат, начнется следующая глава. Вот. Он решит для себя вопрос, жениться или не жениться. Вот. И на этом заканчивается 14 глава, которая называется «Прамея», то есть то, что доказуемое, и его следующий аспект «Шакти Татва». Шри Джайва Дарма Киджай, Шри Рагунат Дас Бабаджи Махараджи Киджай, Шри Враджанат Киджай, Сачидананда Такур Бхакти Винода Киджай, Шри Рупануга Гаудия Гуру Варга Киджай, Шила Гуру Дева Киджай, Идай Гур Примананде. Друзья, у нас 21.07, нет времени на вопросы сегодня. Если они у вас есть, запасайтесь на завтра. И или пишите мне на e-mail harekrishnagaurpremanande.